жить. Мне нужны, как бывало, подпевалы, псы да кошки, да еды немножко для подпевал, чтобы пыл не ослабевал. Только ветер в голове свистит, заметает все мои пути, все пути мои, дорожки белые. Человечья страна больна, и, наверное, в том моя вина, и, наверное, моя вина. Плохо пела я, значит, нужные должны пути, чтобы песенка могла пройти, докричаться, долететь. Дотронуться до упругости неба небес и рассыпаться на сто чудес. Слышишь, Господи, летит к тебе сколько звон-то. Колокольная моя страна, сердобольная моя струна, и невольная бежит волна, разливая медь, чтоб услышал нас небесный двор, подпевает мне собачий хор. Что, конечно, чихов. Ну, не важно ведь. Разольется золотой рассвет, и увижу через столько лет и оставленный тобою след. Хоть не жаркою и упрямою босой с тобой проходил здесь звонкий голос твой, потому что здесь всегда весна. Домна Карповна, Домна Карповна, дверь открой! Домна Карповна, растворяй окно! Домна Карповна, выходи во двор!